Часть четвертая книги «Уходи, ухожу». Шуточная. Ты куда пропал? Недавно ведь и виделись, исчез. Как-то странно и забавно, плавно умер, не воскрес. Позарез ведь нужен, что же делать все же мне теперь? Мне еще хоть день положен. Ну, а сколько? Сам проверь. Не проверил? Будет туго. Ждать не лучшее. А мне все ж не загоняться в угол и с душой наедине быть сподручнее, чем бодро прошагать, куда пошлют, и уткнуться в говно мордой, а потом смотреть салют. Пропадать так без причины, просто выдохнуть. Кранты. Нет уставшего кретина, нет ни бед, ни тесноты. Что июль, ведь август завтра полыхнет, да и сгорит. Для обоих лето автор, но все ж каждый индивид. У июля нет намека на осенние деньки, суть его розовощека. Всем прогнозам вопреки, август робок и тревожен, хоть люби, хоть не люби, прост, хотя еще и сложен. Ты хоть малость пригуби, он окажется неведом, но и сладок, и хрустящ. Он июлю был соседом, в осень вдруг переходящ, так что лето, быль и небыль, все в лукошко. Про запас. Эх, его бы более мне бы в профиль. Можно и анфас. Так неизбывен голос мой, хрипит и стонет. Но поныне весной, летом и зимой, и осенью, как глаз в пустыне, пытается найти струну, в которой звук почти бездонен. Я в нем бездонном утону на главном концевом кордоне и растворюсь в немой ночи, уставшей от раздумий тенью. Ах, эти мысли! Чьи? Ничьи. Рождение, годы и забвенье. Он был так стар, что молодость забыл и жил, как все, всегда, почти не вспоминая, где фронт вчера был, где сегодня тыл, где не окольная дорога, а прямая. Ему уже сегодня ясен пень, что за спиной не годы были, а мгновенья. В ушко иглы ты ниточку продень, и будет жизнь, как будто жизнь, а не ученье. К нему уже не приходили сны. Да и зачем, когда всегда бессонные ночи, а дни давно из дней исключены, а годы те давненько к быту неохочи. Так и живет, как старый самовар, всегда, всегда, увы, под чьим-нибудь контролем. Но жизни бурный бенефициар закрыт от смерти все же личностным паролем. Да, умирать совсем непросто. Понять, что ты уже уволен, не болен жизнью поневоле, не можешь дотянуться до ста. Понять, что солнышка не будет, не будет дружеских попоек, а будешь заодно с покоем. Не будет споров, словоблудий, а за окном не будет окон, и за порогом, где пороги, не будет бедных и убогих, и не всевидящего ока, как и бессонницы в помине, и ни усталости, ни лени, и некого винить в измене, и время будто в формалине. Но погоди, своим умишкам прикинь, ведь нет пока причины быть без грехов и быть безвинным, и жизни не бывает лишку. Колыбельная. Мы с тобой, похоже,
похоже, дремлем. Тишина и благодать. Ночь спускается на землю, чтобы Ваню повидать. Закрывай скорее глазки, птички спят, и облака. Месяц спит в своей коляске. Ночь прозрачна и легка. Ты поменьше лопоточка, ждать долгонько до утра. За окошком ходит ночка. Баю-баюшки, пора. Нет ничего, как будто бы ни звука. Рассвет в окне, бессменный часовой, и никого, кто мог бы стать порукой, ни задним местом думать. Головой ворчит озябший голос неумело, не выдохнуть, а чаще не вдохнуть. Спрошу опять настырно, хоть не смело, о жизни этой нет ответа. Ну, не значит ли все это, что пустое жить в тишине? Отнюдь не ерунда, что быть у жизни этой на постое так много все ж приносит всем вреда. Забыть легко, а вспомнить трудно. В тумане черточки одни, дорога к памяти безлюдна. Ты только время не спугни, оно летит и безотчетно, ни буковки, ни звука, ведь оно и четно, и нечетно, и может быстро постареть, а может вырваться на волю и убежать так далеко, что не столкнешься с прошлой болью, а с новой болью в лоб. Легко, не забывай, и будет любо хранить и пестовать вчера везде, и в памяти Ютуба, и там, где здравствуют ветра. Считай барашков. Считай барашков. Может быть, тебе поможет уснуть, поверить, что и жизнь не ложь. А может быть, кто жизнь во сне твоем предложит, ты ж в эту жизнь пока еще не вхож. Барашкам есть куда идти, иди за ними. Они ведут к заброшенным местам, где можно будет жить слепыми и глухими. И с ними жизнь и жизнь напополам. А вдалеко, где все почти не так, как надо, ты не иди, останься на века в том месте, где барашкам не было преградой жизнь исковеркать. Так, из-под тишка. А мир уходит за какие-то границы. И мы уходим с ним же заодно. А на границе смело пишут небылицы и говорят, в жизнь все и включено, и войны, и разборки, что еще и надо. Ведь правда-то сермяжная. Итог нет ни земли, ни нас, такая вот досада. А кто напишет и куда же? Некролог. Утешаясь голосами тех, кто были, тех, кто жить мне хоть и трудно предложили, тех, кто верили в незыблемость основы мира, мира без войны. Бритоголовы, нынче времена, в башке дыра пробита, из дыры торчит давно рука бандита. Кто-то жмет, не глядя, смело ему руку, только вот понравится ли это внуку? Говорят, что это очень надо. Поле перейти, какой бы ни была бы доля, только бы без войн и без бандитов. Эх, побольше б на земле космополитов. Вспоминается ромашка. Полюбить, не полюбить, но глаза, глаза, фисташки – как им можно запретить быть любимыми? Промашки не должно быть. Вот итог. Хоть уже и старикашка, и за мной стоит кондрашка, за любимую милашку, за жену, за обаяшку, за мою очаровашку, выпью с радостью рюмашку. Есть удача. Видит Бог. В зрачке стареющего лета я вижу лучик запоздалый сквозь пелену
дождя и ветра, как мне для счастья нужно мало. А год прошел. Не жизнь же, если и голос есть, хоть хрипл, но громок. И я, ну, не в удобном кресле, но жизнь цела, а не обломок. Вишу на ниточке, пора, давно пора. А что, не надо? Ведь прилетают вдруг ветра, их путь бездомный не разгадан, они забывчивы порой, ни гладь, ни тишь, не жди прохлады. И только в комнате пустой слова и мысли из засады сочатся, проникая в щель, и исчезают. Где? Известно. Там, где не мира колыбель, а где и миру в жизни тесно. Когда допеть не станет больше силы, когда гитары вдруг не зазвучит струна, да, это жизнь, наверное, остыла, и кровь остыла, и не теплая она, и исчезает. По-английски тихо, как будто я не русский. Знаю, уходить так уходить, у нас давно не выход. Впрочем, что это я? Дай-ка закурить. Вот покурю, и снова жизнь заставит записывать в тетрадь какие-то слова о том, о сём, но чаще о державе, которая всегда, да и во всем, права, а я не прав. Но я же русский тоже, хоть мой удел не верить даже и себе, но мы с Россией ведь хоть в чем-то схожи, не бытом в жизни этой без души, в судьбе. Что будет завтра? Это прогноз? Нет. Но есть автор молнии и гроз, он так заботлив, даже в ночи, но и расчетлив, скажет, стучит. Молнии, грозы – это всегда символ угрозы, и без суда. Завтра наступит? Нет ни шиша, даже и рупий вместо гроша, только на месте Путин и быт. Что им груз 200? Жизнь не ликвид. Жизнь была, а была ли? Навскидку все ж была. Что, забыл по пути, как искал свою третью попытку, как убыток прибавил к избытку, как сшивал на суровую нитку все, что там бесполезно постиг. Жизнь была, только как ее мало. Как успеть разобраться в себе, как понять, что же с нею совпало, как найти то, так нужное, в малом, как и выжить не в ней, а в судьбе. Жизнь была, растворилась в тумане, не увидеть ее. Как же так? Пролетела вся жизнь на сапсане, ни гроша не осталось в кармане, да и я, как потертый пятак. Как же ходить, чтоб вдоль и поперек, и чтоб никто не вмешивался? Как же? Не бросишься от жизни наутек с такой невидимой глазам поклажей. Мешок любви, но с бытом пополам. Его нести не каждому по силам. Неси и не смотри по сторонам. И завтра фронт окажется вдруг тылом. А вдоль идти все ж будет поперек. И не ворчи, какие наши годы. Не вышел ведь еще желанный срок. Доходы есть, и не считай расходы. Не задохнуться бы мне в жизни на бегу. Земля кружит и голову, и мысли. Но эти мысли в раз не перечислить, и только точки на Карельском на снегу. И тишина. В зрачке зимы почти застыл немой вопрос. А где я, где я, где я? Я что-то стал неузнанно рассеян, как будто кто-то мою память победил. А за углом зима, и день уходит в ночь, и я все жду с надеждой неизменной того, что называется рефреном, и сможет, может, моей памяти помочь. Неистребима все же вера,
Не дворник выметит беду, а солнце встанет у барьера у всех безумцев на виду, и будет свет, не тьма отныне. И не гляди опять назад, ведь ты уже не глаз в пустыне, твой глаз ни в чем не виноват, и мы с тобою в общем доме, ведь все же круглая земля. Хоть дом кому-то неудобен, но ведь не флигель у Кремля. Есть большая мечта жить на глади покоя, растворяться и вновь выживать изнутри, холодов не боясь, не бояться и зноя, знать, что на твою жизнь воду льют чигири, наловчиться прощать, а не ждать заморочек. И глядеть только вдаль, не назад, а вперед, и шагать широко, а не делать шажочек. И не надо искать, где там прячется брод, и рассветы встречать каждый день неизменно, и не думать, что ты на прожитие зван, и не ждать, что вся жизнь будет вечным рефреном, и не верить, что все это просто обман. Не все пропало. Было все, осталась память обо всем, пока еще во мне не стерт позыв, что мы пока втроем. Я, память, с нами прошлый век, в котором было все, теперь остался где-то только снег и след учтенных в нем потерь. Рисую прошлое, извне виднее, но и не всегда. Бывает, что темно в стране, и наступают холода. Я не вернусь уже, и в горле ком на сдачу. Я не хочу, и быт давно уже не тот. Хоть капли на ноже, как будто кто-то плачет. И я, как следопыт, поймаю жизнь вот-вот. Раздумье вороха, вчерашнее наследство. В углу лежат в пыли, усталости полны. И жизнь почти глуха, кемарит по соседству. И думать не велит преданье старины. Хотелось? Нет и нет. Гонимый безвозвратно я рву тугую нить неутомимой лжи, ни дырочки в стене. И плачет рядно, и некого винить, и помыслы чужи. Стою один, глаза наружу, в себя глядеть какой резон, ведь я себе почти не нужен, потусторонние регион. Молчит запаянная глотка, нет мочи выстрадать беду и счастье. В кулачке щепотка, имея жизнь свою в виду, врастаю в немощность. Не худо б глотнуть свободы, был бы толк. Стою внутри сплошного гуда. Весна, война, бессмертный полк. Таких, как я, Россия не любила, деталей не любила. Я любил, и не маши ворованным кадилом, ведь не хватило для любви чернил. И мне не жаль запутанности века, не так уж жалок этот странный век. Он и не болен, как и не калека, но и не Ноев, а другой ковчег. И я не тот, и время без толку летит, не замечая пустоты, и жизнь уже почти что тупикова. И до любви верста, не полуверсты, и я, и мы, как будто не у дела. Все происходит где-то там, а не у нас. Жизнь прозябает среди мелких сделок, и мы уже не люди, а балласт. Отдать концы толкуется двояко. Не в смерти же запутаться в конец. Вперед, где много рвов и буераков, но будет жизнь и жизнью, наконец. Протри глаза, идет война, безумье века, а в небесах не тучки, скучно солнышко блестит. Но как же много имя реков, у них и жизнь теперь у беспробудности в горсти, и сжат кулак, и от желания сводит скулы кому-то в морду дать, и ни за что, а просто так, и смотришь не куда-то,
смотришь прямо в дуло, размером дуло не с копейку, а почти с пятак. Ведь там, вдали, где поле пахнет только хлебом, где вечность не горит и не сгорает без следа, где жизнь давно не называют ширпотребом, где будет счастье и любовь, похоже, навсегда, нам и не жить. Земля, омытая слезами, не ждет и не дождется еще долго перемен. Жизнь не простит уже, а полыхнет кострами. Была война, а что потом, да и зачем взамен? Неумолимо, не смешно, неведомо, как будто снегом занесло, уведомив за час, и было невдомек, а будет ли, а снег пошел. Как будто бы принудили его лететь тебе в глаза и мне вдогон. Ну что же, я ведь был за час предупрежден и ждал его не за углом, не сон же, черт. И он пошел, не лопушист, а остроморд, и по щекам хлестал, и намекал, что чист, и что давно, уже давно внесен в шорт-лист, и для меня он навсегда как раритет. Живи без снега, доживай свой век, поэт. То ли холодно, то ли жарко, не понять, не в августе дело. Жизнь торопливой санитаркой спасает не Россию, тело. Страна уходит, дух выходит, свободы дух. А может, вышел, Россия на противоходе кричит, но и себя не слышит. А может, рвет себя на части. А может, гнет ее додолу, а может, нужно быть глазастей и не прислуживать престолу, ведь он престол веков подарок, преступен, жалок, хоть суров, и нет свечи, уже огарок, и наломал в России дров. Хотя, как знать, мир странен тоже, всему виной она мошна, не Богом же рукоположен, вот проморгали пацана. Если хочешь раствориться в этой горестной войне, долго в ней не сохраниться, даже если и в броне, и не жмись к стене. Отныне голос твой в миру умолк, ты как будто в карантине и ушел бессмертный полк. Нет, не надо растворяться в этой горестной войне, может так случиться, братцы. Смерть повысится в цене. Я шаг не сделаю пока, оттуда нет к себе возврата. Там вечность с подтвержденной датой и строчка давнего стишка молчания. Ведомо ли мне? Конечно, ведомо, нетленно и даже неприкосновенно. Не сон с собой наедине, у шага есть всегда резон. Ты навостри на голос уха, ведь смерть не жизни, а плеуха, не на бессмертие талон, а за окном на сквозняке поет безудержное лето. В меня влетает рикошет он и оставляет в уголке, чтоб я ее увидеть смог. Любовь забыта, не забыта, как можно без нее пииту продолжу с нею диалог. Гонимый ветерком судьбы, ворчу, но жду еще просвета, что промелькнет с порывом ветра, что жизнь поставит на дыбы. Молчу и жду. На возраст, тьфу, какой там возраст, быть бы веку почеловечней, человеку не отсидеться бы в шкафу, а ветер гонит желтый лист. Мой желтый лист, гони, на свете не смерть, а жизнь в авторитете. И я у жизни не статист, встал не очень, без толков лишь миг разлуки, голос глуше, а там развесистые уши хранят лишь звон колоколов. А если так, то где же он? Его глаза в небесной выси хитро, как будто глазки лисьи, меняют мирный лексикон на то, что призвано войной менять на смерть деньгу и ветер. В таком решении
не диспетчер. Жизнь будет за войну ценой. Как людям жить? Не выжить? Богомолью колокола звонят, а толку в этом нет. Не задохнуться бы нам всем в подполье, рисуем молча сообща автопортрет. А нам лететь бы, чтобы вольной птицей и жизнь любить, не смерти же исток. И чтоб веревочки недолго виться, и чтобы лопнул родины грешок. Но бесноват условный небожитель, и черный ворон над страной кружит, а жизнь теперь, увы, не быть ей в стране, где все запутались во лжи. Если бы небо всегда голубое нас отделяло от горя, от боли, если бы там, где ночуют печали, только бы песни о счастье звучали, если бы ветер случайный, странный, мог бы зализывать вечные раны, если бы ночь от беды укрывала, если б солдатом был сын генерала, если бы, если, но рвутся снаряды, так не хватает влюбленного взгляда. Неровен час, так незаметно уйдет страна, дрожит строка. Любовь, желание безответно, казалось, даже на века. Но век недолг, деловито любовь убили на войне. Все было, было, но забыто, блеснет, но там, на самом дне. Не сгорает свечка на столе, длится ночь бездонно и тревожно, чувствуя незримое подкожно, будто весь народ на веселе. Я скажу тебе на чистоту, дело ведь не в пресловутом сплине. Жизнь не купишь в местном магазине, смерть стоит в России на посту. Россия гола, в тишине, как все же беды многоруки. Страна как будто в бодуне, определив себя на муки, живет безропотно и зло, не понимая лжи и фальши, и злу уступчиво зело, не видя, что там будет дальше. Ах, это дальше! Плосок мир, такую даль достать едва ли, мы съели весь бесплатный сыр, который все же продавали.